Даем вашему вниманию коммутатор второго уровня ES3510 производства H-Core Тайвань. Основная сфера применения данного коммутатора это уровень доступа, то есть обеспечение доступа к сети конечным пользователям. Что мы имеем в комплекте данного оборудования? Кабель питания для подключения коммутатора в сеть. Непосредственно сам коммутатор ES3510. Данный коммутатор э, имеет в себе 8 портов, консольный кабель для управления и два э, комбо-порта с спаренными SFP-слотами. Данный коммутатор обладает широким функционалом для обеспечения высокого уровня сетевой безопасности и возможности управления сетью. Продвинутые US функции для осуществления решений Triple Play благодаря пассивному охлаждению абсолютно бесшумен. Этот коммутатор очень легко управляемый посредством Telnet, Web и SNMP сервисами. Присутствует внешний порт консольного доступа для тонкой настройки данного коммутатора. Или если вдруг потерялся пароль данного коммутатора, вы всегда можете подключиться через консольный доступ и восстановить на заводские установки. Пропускная способность данного коммутатора 5,6 гигабит в секунду. Объем памяти 8 мегабайт. Пакетный буфер 256 килобайт. Размер таблицы MAC-адресов 8 килобайт. Как показывает практика, данный коммутатор является надежным решением для подключения клиентов. Его часто используют как коммутатор, который дает подключение абонентам в пятиэтажных и девятиэтажных зданиях. Непосредственно он делает доступ самих абонентов в сеть. Укомплектован диском с программным обеспечением для настройки данного коммутатора кабелем питания в сеть, кабелем консольным для управления данного коммутатора через консольный порт, ушки для крепления в стойку и инструкция по установке и настройке данного коммутатора.